Всем привет, меня зовут Катя. Сегодня довольно-таки необычное видео на моем канале. 29 ноября 2018 года исполняется ровно год, как я вступила в фандом армии, как я узнала, что такое кей-поп. В самом деле, после того, как я узнала о кей-попе, я стала самым счастливым человеком на свете. Но, конечно же, все мои какие-то дела всегда идут вот так из-за кей-попа, потому что как только я прихожу домой, я ни о чем другом думать не могу, кроме как о кей-попе и смотреть видосики и так далее. 29 ноября, ровно год, как я стала армией. Это для меня самое лучшее, наверное, в жизни. Расскажу немного историю о том, как я о них узнала. Я подписана на одного видеоблогера, Мишу Максимов. Вот, он как бы тоже фанат всего этого. Я смотрела его видео о моем плейлисте, вроде бы это было в моем плейлисте. И там он показал отрывок клипа или отрывок песни включил. Ну, что-то было именно так. Я такая думаю, интересненько. А несколько недель назад я видела в Твиттере очень много корейцы. Я думаю, что с людьми не так? Почему они корейцы, типа? Такая, типа, окей, ладно, пофиг, как бы забила на это и не стала дальше вообще смотреть. Ну и вот через несколько недель вышло видео у Миши, и я такая думаю, какая интересная штука, надо бы посмотреть. Захожу, значит, в Big Hit на канал, захожу я. Ну, вижу этот клип BTS Mic Drop, думаю, ладно, окей, посмотрю, что у меня. Ну и вот, смотрю я, значит, этот клип, и просто, мало того, что они мне понравились как бы внешне, так еще и мне понравились их танцы и их музыка. А больше всего, конечно же, мне понравилось, как танцы в клипе, это все так, я не знаю, прям все взаимосвязано, и они там прям... И музыка, и танцы, и клип, они так офигенно были сделаны, и мне так понравилось. Но я, короче, решила еще дальше зайти и посмотреть все их прошлые клипы. Ну и все. И теперь ровно год, как я армия. Да. Ну, конечно же, после того, как я посмотрела все их клипы, мне нужно было знать, как их всех зовут. Их там 7. Я понимаю, что они все для меня на одно лицо. Ну, как бы... Нет, некоторых я такая смотрю, типа, да, они не похожи, но по именам я не могла их запомнить, а еще больше я начала путаться, когда поняла, что у них там несколько имен, то есть одна не настоящая сценическая, а другое настоящее. Вот. И помню свои, вот прям только первые начинания запоминания их имен, я самое первое имя, сценическое имя запомнила, это Шуга. Да, но я не знала, как он выглядит. И почему-то я раньше думала, что Чимин похож на Шугу. Ну, типа, Чимин это Шуга, но Чимин это Чимин, а Шуга это Гюнги вообще. И я такая думаю, йоу. Вот, и вот как-то вот шло делом, я их запомнила. Это было у меня очень быстро, не знаю, как... Я не помню, как я их запомнила, но это было очень быстро, вот. Короче, было интересно, и мне больше интерес придавала не только музыка и танцы, но и запоминание имен. Не знаю почему, просто потому что. Потому что это Катя, по-другому тут никак. Дальше я, конечно же, приходя со школы, начинала смотреть всякие видео с ними, их видео в V-Live, их Bon Voyage, которые сливали все постоянно, русские армии переводили и сливали, типа, окей, no problem, спасибо им за это. Вот, постоянно пересматривала всякие видео, всякие милые моменты, всякие фан-видео, все дела, и, короче, еще больше влезала в этот мир кей-попа, именно в мир армии, и поняла, что все-таки я больше не могу жить без них. Без их музыки, и каждый день я слушала их музыку, каждый день смотрела на них, и все. И сейчас я просто не представляю, что бы было со мной, если бы я их о них не знала. Короче, первым биосом у меня был Джин. Вот, мне он как-то сразу пригляделся, сразу понравился, я такая... Ну, не тут-то было. Потом я узнала их еще больше, моим биосом стал Шуга. Потом я узнала их еще больше, моим биосом стал Чимин. А потом уже моим биосом стал Джей Хоуп. Он сейчас и является моим биосом, но на самом деле
Я не могу прям сказать, что он точно мой биас, все дела, но нет. Из них всех каждый особенный для меня, и мне тяжело именно вот из этой группы выбрать какого-то одного человека. Это просто для меня нереально. Именно благодаря BTS я, как сказать, стала следовать своей мечте, поняла, какая у меня есть мечта, хоть и не до конца, до сих пор я исследую, я не знаю, какая она именно, прям, какая она именно, я примерно знаю, чего я хочу, но не до конца. Вот, но именно благодаря BTS я начала заново вести свой канал, начала хоть немного стараться, потому что именно благодаря им я поняла, что мечты просто так не сбываются, и для того, чтобы они исполнились, нужно очень сильно стараться, днями, ночами, всегда. И спасибо им за это, что они подтолкнули меня на это. Также благодаря им мои депрессии, которые были почти каждыми днями, развеялись. И если раньше у меня мир был в черных тонах, то сейчас он может быть в разных цветах. И это все именно благодаря им и их песням. Именно благодаря BTS я начала наконец-то заниматься танцами. Я, кстати, в общем, раньше мечтала заниматься танцами, но что-то не толкало меня. Я помню, раньше мне нравился фильм «Шаг вперед», и именно тогда у меня зародились все в мыслях танцы, но я как-то быстренько забывала об этом. И когда я уже узнала BTS и смотрела их танцы, мне всегда хотелось повторять эти же движения. Я всегда пыталась учить, но как я вообще человек, который не имеет опыта, смотря на них, да, и учить их танцы, это было для меня очень тяжело. Но потом я нашла в своем городе кей-поп школу, вот, и мы выучили первый танец, и благодаря же BTS я познакомилась со многими людьми. Мы сейчас вместе ходим туда, ходим на тренировки, учим вместе танцы. Вот. На самом деле можно много говорить о том, насколько изменилась моя жизнь после того, как я узнала о BTS. Слушая их песни, смотря их клипы, смотря их видео, я всегда понимала, что хоть я сейчас, например, в комнате нахожусь одна, со своими проблемами в голове, то, как бы сказать, морально, что ли, я не одна, что у меня такой есть большой фандом, что у меня есть BTS, их песни, которые имеют глубокий смысл, их видео, которые приносят тоже глубокий смысл. И ты все вот это анализируешь и думаешь, что все, что сейчас у тебя в голове, это пустяки, и они ты когда-то о них забудешь, и если даже будешь вспоминать, то будешь смеяться над этими проблемами. И это реально так. Я наконец-то научилась по-другому все-таки смотреть на жизнь, как уже говорила. Так что эти ребята полностью изменили мою жизнь. Эти ребята, не знаю, если бы когда-нибудь я их встретила, а я, конечно же, их встречу, главное следовать мечте и не сдаваться, вот чему они меня научили, то первым же делом мне очень охота им просто сказать спасибо за все, потому что эти люди реально этого заслужили. Так вот, в заключение хочу сказать, что BTS — это яркий пример армии. Ведь успех не приходит просто так. Это реально кровь, пот и слезы. Вот через что прошли BTS. Также BTS учат нас никогда не сдаваться, всегда идти за своей мечтой, кто бы что ни говорил. Я снимала это видео просто для того, чтобы поделиться своим маленьким-маленьким счастьем, своей маленькой историей, которая уже длится год. Я надеюсь, это будет длиться всю жизнь. Да. Так что спасибо всем за просмотр и скоро увидимся. Пока. Пам-пам-пам-пам-пам. Yeah.
Eva, Elsa, Saba, Day, Euro, Mira, Java, Day, Jama, Bushma, Day. E você me cresce, não tem americano.